Сегодня стрим будет, наверное, короче, чем обычно. Часок где-то. Часок, может, полтора максимум. Дела есть, но надеюсь, мы успеем вот две главы на сегодня. Точнее, два тома. По плану переведем. Итак, вот, какой уже? 36-й том, уже почти все, там, до 44-го практически ничего не осталось. Тем более еще 42-го тома нету. Переходим в 19-й том. Копируем первую фразу, потому что она везде одинакова. В очередной раз, поэтому, как его, уже по традиции, можно сказать. Включил и начинаем смотреть, что там у нас за фразы такие. Выдается сначала фраза персонажей, потом название, потом уже нормальные фразы, где можно без словаря понять смысл. Итак, Масакато омотте мина оштара. Ага. То есть так, подумать о таком даже не мог. Я поменял свое мнение. Ореомаке йонкома но коко тоджо ништа кото накатта на. Меня ведь до сих пор не печатали в дополнительных 4 кадрах. Не показывали, не печатали, точнее, не показывали будет. Так, и дальше Хокага Буин Минна Детеру Нони. Но ведь остальных членов клуба постоянно. О, тут показывают, нет. Но ведь тут постоянно рассказывают про остальных членов клуба. Так вот, наверное. Поменяю просто расположение слов и получится по-другому. Мизусава Шинбучо но Куно. Куно это типа переживание может быть какое-то, я не знаю. Нужно посмотреть. Куну. Вот это, кстати, между прочим, название говорит о спойлере прям таком жестком. Мучение нового президента клуба Мизусавы. Так. Сонзай Канганай. Я как будто бы не существую. Троеточие. Соря соуда дате. Я как будто бы не существую. Это неудивительно. Ведь... Так. С-класс, Д-класс, С-класс. С-класс. Д-класс. С-класс. Коно Mae Тайкай де Джункеша Шта Кара. Потому что недавно вышли в полуфинал турнира. Так. Ваташи дакени нарундеска. Получается, что класс только у меня. Так, 11. Так, мада нано маку саре чао. Так. Но я ведь еще ничего не показала, а на меня уже будут, а на меня уже будут нацелены противники. Ну или
Меня замаркируют, может быть, вот так, вот так. Сэмпай сагаши токи бучо дайри тока яримас йо. Дайри это замена, что ли? Посмотрим. Дайри, заместитель. Сэмпай, ты работаешь заместителем клуба Сьё. Так, нет. Ты ведь заместитель клуба, или когда сэмпай заняты. Так, и тут 13 А-класс. А-класс, 14 Б-класс. Типа Цукуба это, что ли, или нет? Не знаю. Так, Дорёку. Старание, наверное. Вторая страничка. Первую страничку быстро за 6 минут перевел. Так, старание нового президента клуба Мидзусавы. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вот так вот сделаем, чтобы потом мог сразу переходить к переводу фраз и не писать циферки. Я датара цуёку нарушка найдаро. Если тебе это не нравится, то ты должен стать сильнее. Сонна воруй каоште. Значит, скорчил такое страшное лицо. Ну, тут плохое лицо. Но я думаю, что вот плохое можно синоним страшное. Ух. Типа... Сейрон? Вот тут вот я из этого вижу Сейман написано, но думаю, что это Сейрон, судя по чтению этого перевода. Так, это правда. Нет, или он прав, может быть. Правда. Майничи Ширанами Кай Йоринасай. Приходи в общество Ширанами каждый день. Реншу Цукете Яру. Я потренируюсь с тобой. С тобой. Через О пишется. Так, 8. Сенсей. Можно через Э написать. Это не важно, Е или Э. Разницы нет, потому что в японском только Э есть. И буковка Е используется в точно тех же местах, что и буковка Э. Так, они гамбаре орерамо цукиао. Братик, постарайся. Мы будем приходить вместе с тобой. Тобой, так, идем дальше. Куруши токино мигиге дан. То есть нижняя часть правого поля, когда тебе тяжко. Тяжело, наверное. Так. Нанига нандемо мигигедан. То есть... что бы ни случилось, нижняя часть правого поля. Дальше. Якушин Якушин Цукуба Йонкёдай. Якушин что такое? Якушин стремительно бросается... стремительный рывок 4 братьев Цукуба. 13. 4. Нюшо.
Не понимаю. Что такое нюэшо? Это получение приза. Ага. Получил грамоту за 4 место. Троеточие. То вае еще вам изукаши. Но как... даже если так, то вае. Но, несмотря на это, ну, победить на турнире очень сложно. Оничан, ага, братик, я победил на турнире Е-класса. Нацу фуса... Угу. Я лучше посмотрю это. Нацу фуса. Са. Фуки, может быть, не знаю. А, нет, есть нацфуца. Комбинации этих иероглифов нет, значит, фуса. Я за лето перешел в D-класс. Так. Ага, 4. Вот это вот иероглиф я уже гуглил, когда, ну, недавно я смотрел, вот мэ перевернутый, то есть вот такой же иероглиф, только перевернутый. Он показался мне этот, как его, довольно сложным, но тут 4 написано, ну, определенно написано, что это 4. 4 брата, четвертый брат, четвертый сын, наверное, 10 лет написано. Там внизу, вот между этими слайдами. Братик, я выиграл на турнире D-класса. Так, что значит? Оми это похоже на Кё, но тут есть 2 палочки. Если бы 2 палочек не было, оно бы читалось как Кё и значило бы огромный. А так, что оно значит? Подоносал. Этой весной я поднял С-класс. Так, третий брат 11 лет. Третий сын, наверное, так, третий сын 11 лет. И еще один сын остался. Братик, я выиграл на турнире С-класса. Нет. Я выиграл на турнире С-класса. Что значит масса? Вот, не знаю. Тут фую масса, BQ сёкю, то есть фую знаю, а вот масса не в курсе, что значит. Тадаши плюс удар, то есть удар справедливости можно как ассоциацию сделать в этом иероглифе. Так, назад, вперед, вот так вот оно пишется. И я нашел этот иероглиф, только не по чтению, а по написанию. И он значит Мацуригото, либо сей. Необычное значение, то есть значит управление государством. То есть в течение зимы я получил Б-класс. Так, 23. Цуги Джинан. Ага, значит, второй сын 12 лет. Все выиграли, кроме него. Так, и еще одна страничка этой главы. Цукубаке Чонан но Куно. То есть... Куно я уже переводил, то есть в первом этом. Страдания старшего сына в семье Цукуба. Так, Кёдай Тачи но
Хога чисай корокара кёгикару та хаджимете сайно арун дес. Так, мои младшие братья занимаются карутой с самого детства, и у них есть талант. Есть талант к этому. Так, Мада Варуйкау. Снова нехорошее лицо. Страшное можно написать. О, Савиньяр. Здорово, здорово. Давно тебя не видел, между прочим. Приветик. Сегодня коротенький стрим. Короче, чем обычно. Я переведу 2 либо 3 главы. Ну вот поэтому, наверное. Ну, Каремас, типа... Ну-ка, не знаю. Сколько у тебя времени вообще сейчас? Какой часовой пояс? Ну, Кареру, ну-ку, точнее. Ну-ку, пропускать. Выдергивать, отключать. Ха-ха, вот как. У меня там... У тебя 23, у меня 17, видишь? Сколько? 6 часов разницы. Я выбиваюсь из... Дальний Восток, да? Я выбиваюсь из темпа, не темпа, Владикавказ. Ой, Владивосток, вот, все, понял. Чуть-чуть бы и перепутал. Но вовремя спохватился. Ну да, неплохо тоже. Только там, по-моему, +5 от Москвы, а у тебя +7. Так, из их компаний. Вот так вот лучше всего сказать. Потому что тут нужно свое слово было придумать, которое имеется в виду, но не написано. Так. Цукуба-кун, боку-ване, Цукуба-кун. Знаешь, я Кодомо но соки кёику ни кайгитеки десне. Вот сложные слова. Кёику — это обучение, соки — быстрое обучение, наверное. Кайгина или кайзатеки. Теки. Нет, это все-таки кайгитеки, то есть... знаешь, я скептически. О, здорово, Куртман 200. Как дела, как поживаешь? Скептически отношусь к быстрому детскому развитию. Хаяко хаджимета хогаи ни киматте руджанай десу ка? Почему? Все, понял. К раннему тут будет написано. Можно просто сказать, можно... Ранняя, да. Это она и есть. Ну, я подумал, соки быстрый. Кёику я знаю, типа, точно, что это обучение либо воспитание может переводиться. Тут раннее именно имеется в виду. Так, можно просто сказать, что тебе стоило заняться этим раньше. Ох, тяжелый был месяц, работал риэлтором, отработал директором, оказался и обманул
нехорошим человеком и обманул, сейчас новую работу нашел. Да, у меня все нормально так. Обманывать нехорошо. А, понял. Директор оказался плохим. Ну, с этим я не знаю, что на это сказать. Нехороший человек просто. Дайджи на нова кайши джики джанай. Самое важное это не когда ты начал, м, самое важное это не время, когда ты начал, а то, что ты... О, приветик. Еще раз. Смайлик хороший. Так. А то, что ты решил продолжать, а твое нет. Важно не время, важно не время, когда ты начал чем-то заниматься, а решение продолжать это делать. Вот так, наверное, правильно будет. Сукиде Цузуки Рареру ко сайшо райнде сосага цуканай. То есть... То есть финальный, конечный. Я знаю, что Сайгу это последний, окончательный в конце концов. Нет, тут общую фразу я хочу полностью составить. В конечном итоге, то есть разница. Не-не-не, словарь тут не нужен, я понимаю, о чем идет речь, и тут нужно сообразить, каким образом соединить слова так, чтобы получилось предложение довольно красивое. В конечном итоге те, кто занимается нет, кто продолжает заниматься делом из любви, нет, значит, в конечном итоге нужно менять. Вот тут вот любви в конечном итоге нагонят разницу в таланте. Нагонят эту разницу, там написано, но я эту заменил на разницу в таланте. Теки Джанай, вы не враги. Вы не враги. Кимитачи ва дзеин соротте и кюнинару. Все вы здесь станете, ну, получите А-класс. А-класс. И тут сенсей. Троеточие восклицательное. Троеточие. Так, 14, 15. Надо циферок понаписать побольше. Смотрим так. Райбару Цукуба Йон. 4 соперника. 4 брата соперника Цукуба. Цукуба. Однако. Вопрос. Дзеин га мейджин нинареру вакиджанай. Ага, это не значит, что все вы станете мастерами. Мастером это титул мастера.
имеется в виду. Сайщо райн иковатеки. Что такое ико? Сайщу, точнее, не сайщу. Сайщу это первый, а сайщу последний. И ко... После пересечения финальной линии вы враги. Ага. 20, 21, 22. Так. Мейджин о мезасу хадомодо ни юдосейко. Ага. Начать тяжелый режим практики, замотивировав словами о титуле мастера. Привет, привет, привет. Гамбарео. Удачи. Либо постарайтесь, можно написать. Куруши то кино мигигедан. Когда тебе тяжело, бей в низ правого поля. Вот так вот написано. Так. Цукуба-кун таномошина. Ага. Цукуба-кун. Как интересно. Так, 23 вперед в 37 том. Так, перевели. Так, экстрим. 36 том был. Переименовываем его сразу же. Том экстра. И скидываем там на конвейер переведенных глав. 37 том. Сразу же поменяю кодировку в самом начале, чтобы в конце этого не делать. Дальше 19 том. Потому что я по-любому что-то копировал. Да, я в конечном итоге копировал. Чтобы перенести с одного места в другое, помню. Тут, кстати, странички номер 775-776. По-любому это было из журнала. Потому что в манге не может быть таких страничек. Только какой-то 1000-страничный журнал с качеством манги, качеством листиков в виде туалетной бумаги какой-нибудь. Так, скажи, либо слушай. Скажи каноджо те. Вот тут вот не может, можно говорить эй, перевести, но это будет грубо. Можно перевести как скажи, либо слушай. Это опыт мне говорит. Вот тут вот... пока не знаю, это из контекста видно. Каноджо те до ятара декиру. Как завести? Скажи, как я могу... Нет, как мне завести девушку? Девушку. Так, есть. Мадзусоно те о ямеро. Для начала перестань показывать... Нет, вот так вот показывать руками. Нет, делать такие жесты руками. Вот так вот. Руками. И поменяем местами. Делать руками такие жесты. Вот так вот. Ctrl-X, Ctrl-V. Итак, название. Хигаши Нихон, то есть Восточная Япония, Йосен. Отборочные. Ага. Дорога домой с восточных отборочных на национальные.
Тадан, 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 тадан. Это этот, как его, поезд. Тудум. X3 напишу. И... Так, ух. Ух, типа. Типа. Даже вот так вот. Все. 9. Рион Очиконде. Ден Очиконде. На... Ага. Рион так расстроилась. Так. Эй. Скажи, как поступим? Так, аре мавари но хито дзетай ко... Так. Да, да, то омотеру. Вот это вот похоже на кость. Иероглиф. Это похоже на Сора. И это нужно будет смотреть, потому что я не уверен. Я не вижу, что вот тут вот, как оно читается. Кокобань, я не знаю. Прохожие подумают, что это и вот этот вот, или думают, да, прохожие думают, что это точно и вот это вот слово. Нужно его найти. Я не знаю, как оно переводится. Благо я быстро нашел уже первый иероглиф. Знаю, что это Бона читается. Но... Ага, еще Коцу читается. И второй иероглиф похож на Сора, но... Есть ли в комбинациях? В комбинациях его нету. То есть придется вручную искать, пытаться. Так. Ну, я примерно представляю, что там написано. Так, смотрим. Тут нету. Там земля должна быть наверху быть. Вот таким образом. Так. Где оно? Где оно? Где оно? Не находит. Копа, нет, нет, нет. Так. Что-то нашло. Что-то нашло. Это похож на другой иероглиф очень. Но его нужно проверить. Определенно. Number one. Хитоцу Ицу. То есть второй плохо видно. О, возможно, это он, да. Вот, скорее всего, это он. И я неправильно написал. Сейчас поищем по-новому. Костяной горшок. Как на хирогане пишется? Можешь написать? Потому что, ну, пока я не могу найти. Ну, не получается просто. А, понял. Все. Хорошо, сделаем по-другому. Я сам себя отправлю ВКонтакте. Ну вот, я первый иероглиф только знаю, а второй иероглиф не знаю. И в этом проблема. Сейчас найду, все равно. Я уже себя отправил в сообщении. Ну, кстати, без тебя было бы куда сложнее найти его. И я бы потратил больше времени. Ну, с Твича я не могу скопировать, а вот с ВК спокойно. Так вот взять, нажать, скопировать. Есть, готово. Спасибо большое. Ага, то есть... О, второй иероглиф даже не ищет. Проблема, это не оно. Это не оно. Так. Вообще не реагирует словарь. То есть неудивительно, что... То есть второй иероглиф даже по отдельности не ищет.
Ну-ка еще раз попробую написать уже немножко по-другому. Если вот так, допустим, напишу. Сложный момент, сложный, определенно сложный. Я вот тоже не могу понять, что там под крышей написано. Там этот солдат, потом крыша, а потом... Что это? Ах. Проблема незнания части иероглифов. Не, если бы я учил этот иероглиф, я бы помнил его по-любому. Смог бы найти по частям хотя бы. Определить, какая часть. Но я не вижу, ну, типа, догадаться не могу, с каких частей он состоит. Я вот написал сейчас солдат, плюс крыша, плюс какие-то эти ответвления от саки. Ну, нижние ножки. И этот... На Роберу, короче, иероглиф расставлять. Но у меня ничего не нашлось. Цветай. Костяной горшочек. Ну... есть идея еще одна. Ну, прям безумная идея. Ну, как безумная, просто попробовать на удачу пойти полистать чуть-чуть словарик. Так, это нет, нет. Много результатов выдало, то есть это... плохая идея, скорее всего. Пока что вот иероглиф Хоны, он ставится вторым иероглифом, а мне нужно, чтобы он первым ставился. И вот все практически найденные комбинации иероглифов, они идут... О, все, нашел, вот началось. Ко, Гаку, потом Кан, Сетсу. Пока ничего похожего нету. Но уже началось что-то это интересное. Сетсу, Нику, Коц. Так, теперь, ладно, смотрите, тут будет Коцу первое. Коцу, а потом это на Ха похоже, либо Ба. Копа, Коцупа, либо Кот... Да, все. Коцуба. Нет. Коцуха может быть. Я не думал, что я так надолго застряну на этом месте. Ха, нет, па может быть. А копа, если... Коха. Нет, сюрприз. Да, чё поделать. Тут есть кото какой-то, антиквариат, редкость, типа того. Что-то такое. Тут есть костяная мука, слово, но... Тут есть болезни всякие тоже есть. Как ужасно видно. Как ужасно видно. Какой том вообще? Так, план Б. Ребят, план Б. Может, тут увижу, что это там. Коцуба. Понятно. Это знаешь, как это пишется? Вот как его квадратное там это есть. Сейчас я в Paint тебе нарисую. Сейчас найти нужно еще. Так, секунду. У нас есть вот оно. Типа нет, стоп, как оно длиннее, что нет, оно короче. Назад. Вот, ши есть, потом
Крыша. Потом вот так вот пишется. Потом вот так вот пишется. И вот так пишется. Коцубо. Нет, Коцуцубо, либо Коцубо. Бо там в конце. Коцуцубо. О, нашел! Yes! Урна для праха. Все. Читы, короче, ребят. Плохие сканы нам не помеха. А, все, понял. Понял, как это перевести. 12. Так. Посторонние... Нет. Ну, посторонние люди могут подумать, что она едет с урной для праха. Так, 13, 14, 15, 16. Так, до суруте. Спрашиваешь, что нам делать? Вопрос. Фуджисаки, но денто. Денто. Есть так. Традиция дева. Денто де васа. Ну, по традиции. Фуджисаки? Саки, знаешь ли? Рион. Так, 17, 18, 19, 20. Так, Ицумаде найте руно. До каких пор ты будешь плакать? Плакать. Вопросик тут есть, несмотря на то, что его нет. Так. И смотрим, что за К. ГД, ее З, К, Ламана. Вот, К и К нужно. К просто. Просто К это стук, круть, поворот, К, покраснеть. То есть удар, стук. Стук, наверное. Тух. Смотрим Макетано, Варион, Гайовайкара. Рион, ты проиграла, потому что ты слаба. 19. Фуджисаки, но Денто Кита. Денто. Вот она, традиция Фуджисаки. Так. Аме-то нарану. Мучи-то мучи. Не использовать кнут и пряник, а пользоваться только кнутом и кнутом. Так. Есть? Готово. Кнут и кнут. Так, двойка, троеточие. Но. Четвертое, но. Но ведь... Так, мы бы использовать не кнут, а пряник, как... Хорошо, сделаем так, как предлагаешь. Любое предложение хорошее. Всегда приму. Почему нет?
Предложение-то хорошее. Взял, скопировал, ставил так. Так, обачано йомиде торена да каранано ямеруно. Я больше не смогу забирать карточки под чтение бабушки. И что с того? Бросишь карту? Так, ну, карта слова тут нет. Ямаширо, 7-й дан, оджи, оджинуши де арутоко ни кавари ванай но оджинуши. Я не знаю, что такое оджинуши. Крупный помещик. Так, я забирать. В смысле забирать? Ну, забирать в смысле выбивать, может быть. Слово тору. Брать, но тут же игра про то, что кто первый заберет карточки. Это не изменит того, что я Маширо 7-го данна. Крупный помещик? Нет, крупный помещик не надо. Крупная фигура, типа. Крупная фигура. Крупная фигура. И они прям на это слово, вот крупный помещик, крупная фигура, обратили внимание, повторили. Скобочки. Крупная фигура. Вопрос. Так. Рис. Нет. Кнут и рис. Так. Кулак. Так, маго га каратао гамбаты иреба сукунак томо аната но шинмай. Это новый рис будет читаться, нет? Разве? Хосё сареру. 14, 15, 16, 17, 18. Ага. То есть, если ее внучка, это говорит это сенсей, внучка, будет стараться в каруте, по крайней мере, это по крайней мере, это ну, я бы и без чтения такого прочитал вот это. Но я бы прочитал Шинкомы, наверное, но... Или Шинбэй, может быть, Шинмай тоже. Так, по крайней мере, это значит, что тебе гарантирован новый рис. Так, берем, делаем. Так. Ставим 13. Если... Так, она будет стараться в карте. Поменял местами 13 и 14. Все. Я так решил, я поменял местами. Но если ты уйдешь из карты, она тава Ямаширо нён йоми до корока шинмай о ушинао. Ты потеряешь не только чтение Ямаширо
7 дана. Но еще и новый рис. Цаннен, как жаль. Мотекаэрува. Я его верну. Я его верну. Обманывает детей наивных. Так. Самому... Саме. Это Киме. Блин. Киме Мусаме. Что значит Киме? Это по-любому бренд. Какая-то это... Так. О мой, тяжело. Тяжело. Там внизу написано. А тут это Киме. Киме это что-то решительная дочка или что-то такое. Вот такое. Так, продолжаем. Еще одна страничка. Так, мучито, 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 мучи. Кнут и кнут, и кнут, и кнут. Хорошенько подумай. Подумай. Так, 4, 5, 6, 7, 8. Так, вот так вот. Сенсей Кибишисуги Масенка Мучито, Мучито, Мучи. Иштара. Не будет ли сенсей слишком строгой, использовав кнут и кнут и кнут и кнут. Это их фраза. Я не могу 4 прям разных этих. Ну, в принципе, мог бы подобрать, но тогда бы перевел неправильно бы. Так, Кекёку Куяши-са Нано. Она ведь сама очень расстроена. Хито кюгеки ни нобасу нова. Еще после этого, если обвинить, ну, типа напасть на нее. Не напасть, не обвинить, а поругать ее, наверное, будет. Ее. Амева Макото га гамбаре насай. Так, Макото, постарайся в роли пряника. Каэри Мичи Футари Кири Ништеагеру Кара. По пути домой я сделаю так, чтобы вы остались наедине. Так, но... Но я... Так. Кюгеки это либо ругать, либо нападать. Внезапно, быстрый, стремительный. Ага. Раздражать, воспламенять, будоражить, волновать, стимулировать, возбуждаться, взволнованный, потрясенный, потрясение, шок, импульс, то есть. Тогда можно... Очень расстроена. Тогда можно... Что если она еще больше будет шокирована после этого? Вот так вот, наверное. И тут вот... Ну, можно так оставить. Я не претендую прям на 100% правильность. Я могу тоже ошибаться. Так, смотрим дальше. 8
ну я же живу один в Токио. Ну, в смысле, один дома живет. Нанно таме но ару Сидзуока но Джика. И для чего тебе дом в Шидзуоке? Вот что хочу спросить. В китайском языке, допустим, ну, я понимаю, да, типа иероглифы запоминаешь, но как там комбинируются эти иероглифы? Есть какие-то правила, там, не знаю. Ну, я вот, уча японский язык, понимаю, как тут структурированы эти иероглифы, а там же этот, ну, типа, порядок их написания, допустим, в каком-то слове. Э, И даже можно этот, как его, ну, не прям рандомно, а именно ну, структура предложения, допустим. Как она состоит? Ты дурак? Она спрашивает. Не я спрашиваю. Порядок есть. Так, 11, пряник. Строгий, да? Шидзуока кен, Шидзуока ши. Пряник. Префектура Шидзуока. Город Шидзуока. Мичо, что такое? Чё? Короче, ми напишу, потом напишу по другому чтению. Ага. Так. Окрестности горы Фуджи, наверное. Чоме. Что такое чоме? Понял. Там структура есть строгая, видимо. Чоме. Второй квартал. Взбодрись. Канкенайкидо. Хотя меня это не касается. Там нельзя ставить слова, как хочешь в Англии. И нет падежей. Примитивный язык. Очень непонятно из-за этого. Я сейчас это... А я уже заканчиваю, потому что у меня дела сегодня есть, поэтому я вот закончу это. Суки да караса. Меня это не касается, но Но ты мне нравишься, и поэтому... Типа... Признание в любви. Коярока. Коярока. Значит, так это делается. Так, ну и ну. Это этот, как его, Яры-Яры, как этот, как Джоджо Куджо говорит, типа. Ята, ура! Типа. Мецураши теншон де. Так, с необычным настроением вперед в 38-й том. Так, ну сегодня я, к сожалению, на этом должен закончить. Получился 1 час всего лишь. Но продолжим завтра. Продолжим завтра в 16:00. Так, сохраняю. Выхожу. Всем спасибо, кто смотрел сегодня. До завтра.